Классно, ребята, вот такой шторм у нас сегодня на море. В районе... В районе 5 баллов здесь дети тоже играют с волнами. Вода 16 градусов, очень-очень холодная. Шторм на море. Вот, и сразу все камни, видите, все камни отбросила, и остался вот такой прекрасный песочек. Так что есть в Сочи песок после шторма. Классно.